Продолжается рабочая поездка главы Башкортостана Ради Хабирова по Куйыргазинскому району. Куйыргазинский район интересный и самобытный. В нем в центре притяжения клубы и библиотеки, школы и сады. В селе Ермолаево детская школа искусств, 3 музея – историко-краеведческий, Кинзи Арсланова, Газиза Аль-Мухаметова и районный дворец культуры Яшлек. Туда, в районный дворец культуры Яшлек, и отправился в рамках рабочей поездки по Куйыргазинскому району глава Башкортостана Ради Хабиров. Но сначала дань уважения землякам, героям Советского Союза. Все выходцы Замерзли, нет? с нашего района. Давайте. Главное, не мерзьте, ладно? Так, ну вот сюда, направо. Это Кинзи Арсланович. Опа, Недошивина, я знаю. Да, вот он. Так Недошивина, я его с сыном знаком. Он приезжал сюда. Да, я Да. Он по борьбе по этой самой, по федерации борьбы там бесправия. Вот уроженцы все района здесь находятся. И центральная фигура, конечно, Кинзи Арсланов, незаслуженно, так сказать, забытые нашими историками. Но я пытаюсь возродить эту тему. 6 героев Советского Союза. Наша гордость. В преддверии Великой Победы особое внимание будет. Классно здесь. Когда ты сделал? Это сделано позапрошлом году, все поставлено. И вот еще горы здесь. Да, мы готовимся. Здесь будет грандиознейшее мероприятие. Все это вот наша гордость, это наш бренд, вот наши герои. Ладно, и в РДК идем. А то сейчас нас занесет. Спасибо. Спасибо. До встречи в мае. На Великой Победе. Да. Спасибо, на ждем. мероприятие. Все, давайте. Спасибо, ждем, да. Добрый день, Ради Фаридович, добрый день, Юлай Талкович. Добро пожаловать в районный дворец культуры Яшлек Куйыргазинского района. Позвольте представиться, я директор Дворца культуры Эйтерик Земфира Газизовна. Прошу вас пройти. Ну, хвастайтесь, у вас же здесь хорошо. У нас также размещены Центральная библиотека, историко-краеведческий музей, детская спортивная школа. В рамках реализации проектной инициативы и в целях создания семейного культурного центра были выделены деньги на проведение капитального ремонта нашего здания. Как красиво. Да. Из республиканского бюджета были выделены 95 544 рубля. И из местного бюджета были выделены 1 454 рубля. На выделенные средства мы провели капитальный ремонт кровли здания, провели ремонт теплоснабжения, водоснабжения, канализационной системы, отопительной системы. Зрительный зал на 325 мест. Центральный, то есть здесь, наверное, все проводится. Да. Все будем проводить. У нас в рамках национального проекта «Культура» 25 декабря 2019 года открыли кинозал «Яшлек». А, вот все, кинозал. Фонд кино сработал. Байгускаров помог. На эти деньги мы приобрели кинооборудование, широкоформатный экран, широкоформатный экран. Как почему? Сверху спускают, по-моему, да? А сестренка фильм не гоняли? Еще не показывали? Нет, еще не показывали. Лев Яшин, легенда, посмотрели. Сестренка придет там в ближайшее время. Сестренка надо. Да. Первая республика, сестренка. Это в программе. Да, это у нас в программе, в дальнейшем мы будем это Они репетируют, готовятся к конкурсу, рабочий процесс, что называется. Также мы в рамках выделения денег мы приобрели шикарный светодиодный экран, одежду сцены приобрели, подвесные микрофоны. Рахмат. Дискотечный зал для молодежи. Зал для молодежи. Здесь также проводятся дискотеки. Да, сейчас мы еженедельно проводим здесь дискотеки. Приобрели также новое световое оборудование и также звуковое оборудование. Населению очень нравится, они с удовольствием посещают наши культурные мероприятия. Как только открылись, битком пока. Сейчас я вас проведу детскую спортивную школу, которая здесь у нас функционирует. Здесь еще и спортивная. Детская спортивная школа. Детская юношеская спортивная школа, которая функционирует 13 отделений, 13 видов спорта. Занимается 48 групп, 521 ребенок. Здесь тренажерный зал. Это с новейшим оборудованием, в котором повышает свою физическую подготовку. Здесь наши награды, которые мы имеем.
всегда являемся лидерами в баскетболе, в футболе и самыми серьезными соперниками для всех районов и городов. По вашему вниманию, отделение бокса под руководством тренера Логачева Ивана Николаевича. 30 человек занимаются в этой секции и имеют хорошие, высокие результаты по боксу. Здравствуйте. Здравствуйте, ребят. Здравствуйте. Занимайтесь, мы посмотрим. Справа Гимнасты, наша гордость. это отделение Акробатики, да? украшения всех Вот наших я- спортивных праздников. Ну, это, конечно. И выступают они везде, наверное, да? Да. Вы про программу «Сельский тренер» знаете? Да. Еще не получил никто у вас? Еще нет. Просто, Вилай, обращай внимание на это, да? Там грантов немного, там всего лишь 100 грантов на республику, то есть на район там по 1-2 гранта придет, но их надо начать получать, то есть мы тренерам даем 600 тысяч рублей, кто работает в сельского да. Вот на это посмотрите, ладно? Давайте я спасаю. Будет самое красивое фото. Боксеры. Отлично, спасибо. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо. Как успеть? Нормально? Все отлично. Ради Харитович, можно вопрос? Можно. Трудно ли быть главой республики? Трудно. Но интересно. А почему спрашиваете? Ну, не знаю, просто Она интересно. может быть. У нас, девочки, я хотел один секрет вам открыть. У нас впервые в республике женщина стала главой района. Так что вы, когда вырастете, вы можете стать и главой района, и главой республики. Ладно? А со скольки у вас рабочий день начинается? У меня начинается с 8:30. Но у меня просто рабочий день заканчивается в 10, в 11, 12. Я поспать люблю, поэтому я не прихожу там к 6, а потом вот уже... Делаете ли вы зарядку? По утрам? Нет? Мне стыдно, но нет. В будущем я хочу стать главой республики. Много ли нужно для этого? Ну, много вообще. Много работать надо. Очень много делаете для городов республики. Для сел ты хочешь сказать? Вот мы для сел тоже много делаем. Вот скоро будете купаться в бассейне. Владимирович, когда девочка будет купаться? Когда мы договорились, девочки будут в бассейне купаться? 20 апреля. 20 апреля уже первые группы пойдут купаться. Вот поднимите руки здесь, только по-честному. Кто из вас умеет плавать? Опустите, кто не умеет плавать. Вот. Вот это самое страшное. Потому что они уже большие, а плавать не умеют. И вот они там летом ходят на речку и так далее. Я всегда переживаю за это. Наша задача просто дать им безопасность. Они должны на воде держаться. И так. В этом смысл бассейнов, вот то, что мы делаем во всей республике. Сейчас бассейны строят. Понятно. Я мастер-класс сам проведу для вас по плаванию. Не, я в 6 лет ходил, у меня первый взрослый спортивный разряд. Ну, я вас по борьбе уж не буду. Спасибо. Спасибо. Также, Вадим Фаридович, культурно-досуговое обслуживание населения Кургазинского района обслуживает у нас 40, кроме районного дворца культуры, 41 филиал. Из них, да, из них 15 сельских домов культуры и 26 это сельских клубов. Вот в каком состоянии сельские дома?
Сельские дома, конечно, Надо в очень туда плохом потихонечку состоянии, делать, да, очень таком неприглядном. Нужно туда как бы... да? У тебя в сельскохозяйственное рейпе хозяйство. что-нибудь включено, нет его? Мы сейчас проект включили. Сейчас вот проект, мы этот вопрос прорабатываем. Я вот только это вступаю. Вот я вам не договорил вам, когда проект этот делался, нет благоустройства, там вот детская площадка есть, оборудование довезли, резинового покрытия нету. Сюда не вошло ограждение, да? Ограждение парка не детская вошло, да, площадка не вошло. благоустройство территории, Проект не вошел. Вот мы сейчас готовим проект и сметное и обоснование на прилегающей территории. То есть до ума довести этот объект мы пока не довели, И честно говоря. капитально, и в связи с тем, что у нас проходит 6-я Всемирная фольклориада в 2020 Мы, году, у нас вот сцена будет Беляева, вот здесь знаете, на крыльце дворца. Беляева поручение вот в рамках либо комфортной среды, либо в рамках пусть найдет. И вот вокруг этого, вокруг ДК, чтобы все было. Все, что примыкает к фольклориаде, а у вас здесь... Она Да, здесь, у нас она вот здесь, здесь она будет вот здесь проводиться. на у вас крыльце все у нас идеально будет. должно быть здесь. У меня готова уже экспертиза положительная на крыльцо, на капитальный ремонт и на пандусы, потому что они тоже были не заложены. Вот это в полном объеме тогда надо делать. Группа сюда Ну, приезжала, да, первое делать, совещание. наверное, сколько? Миллионов 10, наверное, это что-то такое. Да, около, да, 8 миллионов. 8 миллионов, да? Да. Поэтому этот вопрос тоже. До свидания. Вот она, детская площадка здесь. Граждан стоит. В фольклориаде все должно быть идеально. Я понял. Вот здесь вот перекрытие, здесь вот сцена, здесь вот будет все проходить. В администрацию пешком пройдем или на машине? Вот пешком. Вот же она, да? Да, вот рядом. Позвольте вопрос, Ради Федорович, пока. Мы готовимся встречать Всемирную фольклориаду в Башкортостане. Подготовка началась большая. В частности, Куйргазинский район тоже станет объектом, где будут Площадкой проводиться будет, да? мероприятия. Да, площадкой. Вот там многом надо сделать. Генеральная уборка, как вы сказали, предстоит. Да, ну представляете, весь мир, это же весь мир. Я не исключаю, например, что сюда вот приедет делегация Соединенных Штатов Америки, например, или Великобритания. И они должны увидеть, что вот у нас здесь живем мы хорошо, и вот порядок. Достойно живем, скажем. Достойно живем, да. Ну, а Мы фольклориада, знаем она- наши проблемы, но мы над ними работаем. ну, мы же не будем обманывать. Мы будем просто показывать то, что есть на самом деле. Порядок надо вести, и все. А фольклориада мы будем лучше показывать с точки зрения культуры? Нет, мы, это же, знаете, это же не то, что соревнование, это просто обмен культурой. Это, хотя фольклориаду, вы знаете, называют культурной олимпиадой. Да. Вот. Вот. Ну, там же не подводятся там места и так далее, там просто будут лауреаты и все. Там нет такого, там первое, второе, третье место. Ну, мы достойно ее проведем, это точно. Конечно. Добрый день. Приглашаем вас в администрацию. Это мои заместители. Хорошо. Слушай, у тебя администрация-то какая? Красиво. Да? В каком году построили? Да, здесь вот. Здесь у нас МПЦ. В 94-м построили, в 95-м. Зал Востриков. Работает, нашли? Да, работаем. Обстановка нормальная. Ожидания как на сегодня? В пределах норматива. Да? Не превышаем. Вот люди приходят. Рост услуг по сравнению с прошлым годом на 40%. Ну, это связано с социальными услугами, которые нам Вот когда люди приезжают в сел, помогаете, я так вижу, да, Да, консультируете. обязательно лучше. Немного оплачиваем. Все здесь как бы помощь оказываем. Эксепшн у нас 5 окон. А бизнес-окно есть, нет? Как? Бизнес-окно не делали? Нет, у нас все окна универсальные. Все университеты. Да. То есть, было не стал, да, вот, некоторых дел вот бизнес-окно. У нас такой задачи не стояло. Наверное, потребностей нету. Да, это вот в прошлом году прошла реконструкция, обновление в новом формате. Да, ребрендинг в этом году сделали. Зарплату вам повысили немножко? Лучше же стало? А то мы не могли людей набрать в МФЦ. Нет, у нас текучести нету, все стабильно держатся на своих рабочих местах. Особенно сказалось то, что в этом году, в прошлом году подняли зарплату. Да, вот там. Сильно сказалось, специалисты очень довольны. И, можно сказать, приободрились и с У энтузиазмом. нас сейчас МФЦ-1, да, филиала нету нигде, там окошко. у нас здесь же территориальная дирекция Кумертау, и мы относимся к ним. Вот так. Да, у нас одно отделение в Куйргазинском районе, в селе Ермолово. С каких вы работаете? Мы работаем с 9 до 19:00. Вот так. Да. Ну, в понедельник до 20:00. То есть вот есть возможность. В субботу с 9 до 15:00. Потому что
Вот Юлай, по автобусам, я тебе когда говорил, людям иногда просто вот с сел надо привозить, мы это просто уже обсудим. Для того, чтобы они могли. С деревень как приезжают? Вот эти рейсы автобуса, транспортную тему, о которой я говорил, она вот существует. Ну, с деревень единственное, что проблема, то, что они рейсы же Кумерта в основном. Да. Поэтому здесь проблема есть какая-то, наверное. Ну, ладно. Наплыв обычно где-то 10:30, до 12, до часа. Мы дня за бывает. этот год договариваемся, что мы сперва за прошлый год соединили все райцентры, этого не было, с Уфой, Башавтотрансом. А в этом году мы договариваемся не только Башавт, но вообще в целом, что все деревни с населением свыше 500 человек должны быть соединены с райцентром. То есть вот у вас в деревне есть 500, пока первый шаг, вернее второй шаг делаем. Конечно, в идеале там, чтобы... Но опять же, если деревня там 500 собирает, она же тоже проезжать будет через деревеньки, другие поэтому там будет собирать пассажиров. Да, там если маршруты правильно сделать, оно и будет. Этим сейчас мы занимаемся. Мы подняли карту советских маршрутов, вот в советское время, как это было, и изучаем ее сейчас, потому что она очень продуманная была, чтобы все Ну, населенные... в идеале лучше было, конечно, с районным центром Ермолаев был связан. Конечно, но потому что вот сюда даже к вам приезжают, Да. в больницу приезжают, сюда приезжают, в администрацию приезжают. Хорошо. Здорово. А очереди нету, Ради Фридович. Здравствуйте. Здравствуйте. Все нормально? Сегодня на улице, поэтому очереди нет. А так-то есть. А да. так бывает. Но срока вы выдерживаете. Да, Все выдерживаю. 40, да. Ну, вон сколько девушек. Окон много. 5 окон. А мы на час главы. Да, сейчас час главы. Традиционное уже мероприятие. Давайте так, мы посмотрели, показатели неплохие в районе. Значит, из тех задач, которые вы ставите, первая задача – это школа, да? Да. Мы даем поручение. Бучан, да. Есть письма, да? Нет, письма нету, мы Ну, мы готовим. тогда сейчас отработаем с министрами в рамках этой школы. Второе, значит, нам надо разобраться по транспортной системе. Да. Это мы с, Перевозки больная тема. Мухаметьянов представит предложение по оптимизации транспортной системы Куйыргазинского района с учетом заезда автобусов на территорию городского округа Кумертау. Вот так сформулируйте. Договорились по ДК, там Беляева поручение, так мы в этом. Значит, какие-то больные темы, связанные с водоподведением. Водоподведение больная тема. У нас в проекте благоустройства села Ермолаева по водозабор по микрорайону Северный. Это находится в работе, по пониманию то есть, да? Это в рабочем порядке идет. Хорошо. А отсыпку дорог вы делаете? Вот, то, что... Отсыпку дорог делаем. То, что вы в прошлом году проявили, вот этот проект «Отсыпка щебенкой» и выделение помощи. Ряд поселковых дорог мы привели в нормативное состояние. И в настоящее время в работе асфальтирование направления на Нижнего Баларова и Нижнему Сену, вот эти направления, которые давно, лет 20 уже не видели никакого асфальта. И я ваших предпринимателей приглашаю к себе на инвестсовет. Я думаю, что вам время не терять, вы тогда в режим БКС, чтобы Да, не мотаться. вопрос Да? переработки сельхозпродукции остро стоит. Вот переработку, дальше развитие вот этого предприятия, выход их продукции там, на город Уфу и не только Уфу, может, на Стальтамак. Мы там пригласим наш госкомитет по потребительскому рынку. Поэтому примерно такой объем нам работы понятия, да? Да. Спасибо, Раиса. Всего доброго. Спасибо. Рашидович, удалось обсудить основные проблемы Кургазинского Да, района? конечно. Мы... Это вот дороги. Да нет, тут очень много проблем. Но я сейчас перечислять даже не буду. Это все найдет в поручениях. И мы договорились, опять же, где-то через полгода я приеду, буду смотреть, как поручения исполняются. Спасибо.